Добрый вечер. О, я думал, у вас страшные звуки, а у вас нормальный голос, так сказать. Да слава богу. О чем общаетесь? Э, только что общался с жителем Дагестана. Была интересная беседа. Э, весьма неоднозначная, но интересная. Ну а о чем? Интересно. Э, о войне в Палестине немножко. О войне на Украине немножко. о. о немножко об исламе. Ну, то есть. Я Понятно. многое для себя почерпнул А вы о чем общаетесь? Вот мне интересно просто ваше личное мнение. Я так вижу, что а вы, вы о чем общаетесь? Обо всем. Ух о ты. О жизни, о политике. У -у -у. О религии в том числе. У -у -у. Я к вам задам один маленький вопрос. Пожалуйста, пожалуйста. Скажите, пожалуйста. Скажите, пожалуйста. Вот вы сказали сейчас, что вы общались с людьми. Там, об исламе, С о том, человеком из Дагестана. Ты, не обобщайте. Из Дагестана. Не обобщаю, не, не обобщаю. И вдруг раз... Вот скажите, пожалуйста, вот лично ваше, личное мнение. Вот есть такое государство Палестина и есть такое государство Израиль. И как они образовались друг против друга? Исторически. Как вы Понятия не имею. Он просто сказал, что он хотел бы воевать за Палестину. Образовались они в 48-м, государство Израиль образовано в 48-м или в 49-м году на колониальных землях Британской империи решением Организации Объединенных Наций. Там началась, естественно, внутренняя вражда. Извините, вы, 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 вы с этим согласны или не согласны? Это, это факт исторический, согласны нет, я с этим фак... или нет. Ну, вот, допустим, вот, вот и, если государство Израиль, есть, и, есть Палестина. Давайте так. Палестина Давайте... признана не всеми. Не всеми. Вот понимаете, и самое интересное, Израиль признали много государств. Практически все. Новое государство. Все признали. Это все Холокост, там, ты бедный, униженно, несчастный. Ваш... А В, палестина... Вопрос, вопрос задайте. Задайте вопрос. Почему не признали Палестину в 1947 году? Понятия не имею. И до сих пор понятия не имеют. Ну, может быть, палестимляне пес... э, пес... э, имеют какое-нибудь свое государство. Да они как не имеют свое. Они, они имели свое государство. Нет, или... это даже реальный... были колониальные земли Британской империи. Ну что вы? Да, я, я вас умоляю. Это кол... Британская империя, колониальная. А кто такие Кто такие? Они я, пришли, тоже, я тоже сказать? с вами согласен. Кто такие вот эти вот британцы, Но... мелкобританцы? Но... Ну, пришли, аршином отмерили влево, вправо, на юг, на восток. Не говори, негодяи. Наши... То ли дело а, мы. Наши... Скажите, то ли дело мы. Вообще одну седьмую часть суши, а раньше одну шестую. Это, это, это силище. А то ходят вот это с циркулем по планете. Жалкие мелкобританцы. Правда? Конечно. Ну, я так считаю. Только одного не пойму. что же они нам тогда вечные враги такие? Пора бы их уже да, е... под... посейдоном. Правильно? Угу. Нет, не надо. Не надо. Это все, Это все фуфло называется. Посейдон, фуфло, Знаете, как? вы думаете, врут нам? Конечно, я знаю просто, что врут. Ну, а, я надеялся... а я надеялся, у нас Нет. есть. Приходит Британия в Индию, допустим, да? Выжимают все соки. Ну, если вы, если вы грамотный человек, Я... читайте историю. Да, да, да. Тут, вот. смотрю, Индия сейчас одна из самых беднейших стран на планете. Экономика нет, жалкая, людей нет. Just, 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 just a just a Не надо утрировать. Они пришли в Индию, поимели всех, как захотели, ранжировали, всех купили, тудым, сюдым, и все пошло. И пошло отток. Отток большой. Большой отток. Тут они сейчас Береги больше всех на планете у них там живет, да? да. Так а, они от, от, нахуй оттекли. Че за... ругаетесь-то? А, Мы же с вами а... люди русские, культуру должны нести. А вы Конечно. матом. Ну, ну, поехали дальше. Приходи Куда? Никуда. Я не хочу с вами О, ехать. Я ну... вам не доверяю. Вы какой-то... Нацпредатель. Сылай друзья. Куба Пикселя. Мы <laughs> Блин, нас умею. Жаль, жаль, что Добрый вечер. Привет. Здрасте. Витаю. Витаю вас також. Вы звідки? З Украины. Мне написано Таиланд. Что, серьезно? Угу. Ну, сейчас находишься в Таиланде. А вы родом с Украины. Mm -hmm. Хорошо. Так. В Таиланде тепло, наверное, сейчас. У нас был такой Коля Тищенко, знаете такого? <coughs> я думаю, что я слышал о таком. Это политик-депутат, да, наверное? Да, депутат. Мэр? Нет, возможно. он не мэр, он депутат. Знакомая личность. Кто, в Таиланд ну, поехал, говорит, был. с послом Таиланда встречался. Так по крайне важным в обеспечении украинской армии вопросам с послом, послом Таиланда. Сейчас. Интересно, а что же он тут нашел? Не знаю, телок, наверное, я так подозреваю. Возможно, телок с низкими социальными, так скажем, По-моему, это везде можно. Органами. Это, по-моему, везде. А органами мужскими можно телок найти в Украине? Но страна свободная, найти можно кого угодно. Тут Коля Тищенко, можно у нас найти Колю Тищенко при желании. Тут какие-то у него органы. Одному Богу известно, я не проверял. Бог миловал. А что вы говорите у вас в Украине? Ну, я так выразился. Ну, почему вы так выразились? Вы не считаете Украину своей страной? Я считаю своей страной Украину. Но перестали считать по какой-то причине. Ни в коем случае. В данный момент так просто выразился. В данный момент просто так выразились? Да. Ну, мне не очень понравилось это выражение, сразу зацепило, знаете. Э -э, я могу принести извинения. А вы родились в какой части Украины? В Луганске я родился, в, в области. Это уже радует, что не говорите ЛНР, ДНР. Это настраивает на позитив. Ни в коем случае. У меня не поворачивается язык выражаться вот таким образом. Понимаю, это радует. Это радует. Вы с семьей выехали? Я не выехал. Я работал еще до полномасштабного выступления за границей, поэтому в тот момент, когда. Ну, с семьей, я, семья там, выехала. Семья нет, семья осталась там. Жена выехала, вместе мы работаем, а именно все близкие, родственники, все соседские. А там. дети. Детей нет. А, понял, извините. Да. Да, за что извиняться, если их нет. Будет, будет возможность, будет, не будет. Ну, в Украине как бывает будет. такое, что детей нет по другим причинам, поэтому я предпочел извиниться. Mm -hmm. Да, я понимаю, воспитанный, культурный человек, все здраво, все хорошо, вообще не проблема. Я из Харькова. А, так скажем, сосед. Да, Вы проживаете я... в Харькове? Да, да, я частенько бывал в Луганской области до начала полномасштабки, частенько каких регионах бывали? Лисичанск, Рубежная, Северодонецк. Прекрасно. Я с Северодонецка, ну, проживал там недалеко от Севера, и в Рубежном работал, в Лисичанске. Поэтому что-то что, -то, что -то знакомое. Ну, понятно. Услышал. Понятно. Не, я там не жил, я бывал там по... Ну, по работе, своим обстоятельствам, да да, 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 по работе. Ну, я так понимаю, вы сейчас вот на сайте, в плане не на сайте, а находитесь в рулетке русни, как человек ищет человека, который из России, правильно я понимаю. Ну, вы же у меня тут, видите, русский флаг, правильно? Нет, украинский флаг я вижу. Опа, это, это прокол. А я и не понял, изначально вы мне сказали, вы видите мой тайский флаг. Я просто, честно, я вот, ну, относительно недавно в этой рулетке сижу. Мне просто по кайфу заходить иногда, я сижу там. Мне интересно мнение людей, ну, не то чтобы я там ругаюсь, спорю, но мне просто мнение людей из России послушать интересно, вот, о чем они думают, мыслят. Вот. Если здраво попадаются, можно пообщаться на какие-то темы. Вот поэтому захожу, конкретно ставлю флаг той страны, которую я хочу увидеть. А флаг моей страны, у меня всегда стоит Украина, а вот вы мне первый раз кто сказал о том, что у меня флаг ТАИ стоит, поэтому надо <laughs>, пересмотреть. А У меня так, обычно стоит наверное, Россия, а вы первый кто в общем-то сказал, что у меня стоит Украина. И но, это но, По крайней мере, я это увидел. Ну сейчас что стоит, какой флаг стоит? Украина была. А сейчас? Ну, я не могу посмотреть, если нет, может настройках кто посмотреть, я просто не знаю. А я понял. Вот когда я с вами соединился, было Украина. Ну, я в Украине, но я делал так, чтобы э, а, россиянам показывала Россию. Я понял. Да. Я иногда тоже думаю зайти, чтобы показывался да, там, русский флаг, чтобы да да да, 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 да. Ну, потому что, как бы, как правило, если они видят, во-первых, украинцев у них сразу какие-то э, происходят необратимые психологические изменения э, в голове. А вы вот, знаете, вот если ты хочешь посмотреть на, так скажем, быдло, ну, у нас тоже, к, со к сожалению, я в украинский тоже часто захожу, когда ночь, особенно выходные, там тоже очень много таких неадекватов, ну, к сожалению. Но мне интересно общаться вот именно с русскими быдло. В плане, в плане вот как они мыслят, как они вот отвечают, почему я вот там... Вопросы насчет там Крыма, там Луганской, ну вот как это все происходит. А как вы, как вы, что вы чувствуете, э... когда они кричат, что Луганск это Россия? Вот что вы ощущаете? Ну, я во-первых, я ощущаю вообще безразличие, потому что уже в моем понимании я уже давно остыл к этим людям в плане. Ну, они мне ответят: да, это Украина и там, тому подобное. Ну, то есть я уже, ну это как, знаете, вот. Люди, которые роботы, работают на производстве. А меня бесит, Нам, когда они кричат, релку. что Харьков — это Россия. Прямо я загораюсь, горю, подгораю. Они они все... Не, не на горечь, просто нужно с ними Подгораю, а я подгораю. Иногда бывает, бывает, взрываюсь, но я понимаю, что ну, от того, что ты взорвешься, только ты, а если получится, освободишь свою какую-то там негативность. А в плане изменения людей... Уже все давно определились, вот. Уже все. Невозможно человека поменять. Ну, в принципе. Ну, то есть, ну, он, Я он, вообще считаю, что хороший русский, который тепловизор не виден. Мертвый русский хороший. Русский. Ну, это даже Лавро говорил. Вот его не видно в тепловизор, значит, хороший. Ладно, заходите. Мы с вами с вами в прямом эфире зараз на канале Басенко Украин. У нас зараз лише 200. О, лише 200. Ми, ходимо, Ми тут, ходимо тут під московським прапором і е, представляємося мешканцям Московщини білгородським міським воєнкомом Добре. і запрошуємо їх на СВО. А вони так цікаво тікають в більшості своїй. Я зрозумів вас. У нас тут буває цікаво. Гарного вам полювання. Хай щастить. Бувайте. Допомагает да украинская армия.